власть, то есть какой-то из уровней власти. Вот как эта власть набрала половину стоимости дома, это логично. начинает строить дом. Ну а только тем квартиры будут выданы, которые уже половину заплатил. Ну как у нас раньше были А кооперативы. через год, больше года квартира не строится. Если ты не управляешься за год построить дом, тебе хрен его дадут строительному управлению. Дадут тому, у которого вместо 10 человек 200 человек. Вот это 200 человек и построить дом на 560 квартир, так? А тот, который может 5 квартир построить, ему дадут частные дома строить и не больше. То есть проблемы обманутых дольщиков нет, да, в Китае? Так, а как ты их обманешь, если деньги... Да деньги же, знаете, как выдают там? Так и у нас нет проблем. Власть, которая принимает... Это не проблема, это Появилась когда... это заранее созданная ситуация. Да. Пирамида, может сказать. Неужели непонятно прям? Также пирамида. Власть, которая принимает, получать деньги не имеет права с банка. Понятно? Получит деньги тот, с кем эта власть заключит договор на строительство дома. У нас это обсуждалось тоже в Думе такая. Это одно дело. Это одно дело. Предложение И такое. деньги ему выдают, этому строителю, не все сразу, а 25% Я, от наверное, не стоимости. положим. Я ее сожгу лучше. Хорошая в штука, печке. Пеньки. Вот 25% потратил, отчитался перед банком, так? Тебе выдадут следующих 25%. Это все известно. Это Начиная дело- 15 марта, 15 октября всё. должен сдать. Владимир, а как думаете, что мешает нам это сделать, такую же систему? Ничего не мешает. А почему мы не сделаем? Потому что у нас воры кругом одни. В смысле, кто? Все, Например, начиная со всех начальников Воры. и заканчивая последним. воры, они же в тюрьме должны быть. Чтобы всех пересадить, надо лучше проволокой огородить Россию. Сделать одну И большую будет тюрьму. очень большая труба. Не, ну, Ой, блин. я так и не услышал, то есть, кроме каких-то эмоций, что мешает нам такую систему-то внедрить? Ничто не мешает. А почему не внедряем? Потому что начальники не хотят, потому что законов нету. Как законов нет? А что А закон как? А написать? зарплату-то им тоже выдают. Закон написать. Каждый месяц выдают 25% зарплаты. Возьмите китайский закон, переведите на русский язык, да и пустите. Никакой проблемы. А что мешает-то? Так вот, объясняю еще раз. Зарплату там выдают 25% ежемесячно. Так, ну, мы, 75% резервируют. мы также можем делать. И Не мы почему? получишь ты эту зарплату. А у нас, если 15 дней зарплату не выдал, прокурору написал, тот посадить может. С такими законами ни хера ничего не внедрить. Значит, закон надо менять? 60% законов надо в нынешнее время менять, чтобы перейти на новый этап развития. Так и Конституцию менять надо. Конституцию Да, менять надо. А почему это у нас как бы не делается? Изо дня в день болтаем, а Зачем нам делать, если там одни воры сидят кругом? там это где? В Москве, В смысле? в областях. Вот тут один губернатор сейчас не ворует ничего. Пока не ворует. Голландцы. Пойдет в эфир. Да, И пойдет, даже засудит. пойдет на YouTube. Меня не Вор. засадят. Вор не вор, пока и не доказано. Погоди, Михайлович, вам сколько лет? А я ж конкретно, да мне уже 80, так-то меня не Ну да, вам как вам уже можно говорить все. Все, что туда не хотите. возьмут. Вам можно говорить всю правду. После 75 уже не берут. Уже, да, уже никуда, да? Пожалуйста, Михаил Иванович, расскажите вот вашу экономическую теорию коллективного капитализма. Как вот это? Ну так они же не хотят слушать. В двух словах. Нет, в двух словах, вот телезрители. Ну а что, почему нет там? Публикуют. Слушайте, телезрители. Да. Так, что там, ну-ка. Вот когда ваучеры выдавали, Было такое дело. Горбачев сделал ваучеры у каждого свои. Личные, именные. Кто мороженка будет? Да, там даже номера были еще, я помню. Да. А сейчас, а потом где-то по истечении с полгода нашелся этот рыжик, как его, Товарищ Чубайс. Чубайс. и того, которого убили. В смысле? Чубайс живой же. Нет, это убили. Березовский. Немцова. Кто? А Немцов? Вот эти два придурка сделали ваучеры Там же, общими. там же Гайдар же Так, все, жди. рулил же там. Жди, это от Чубайса иск. Да, пошел он. Придурка Это назвал. Так вот, они вот это и сотворили.
А когда у тебя ваучер уже не свой личный, а ты имеешь право его продать куда хочешь, не акции взять с какого-то предприятия или со своего предприятия, а продать. И продавали за бутылку, за 2, за 5. Ну, людей дурачили просто. И всё. Обещали Волгу, за ваучер Волгу Говорили, Да. обещали. Чубайс. говорили людей. И Машину количество Волгу, ваучеров Волгу. должно быть разное, в зависимости от того, как Да это предприятие просто работало. кинули, как говорится, То есть лохов. кинули весь народ. Собрали эти ваучеры, вот у меня даже невестка сдала нахер эти ваучеры, и мой забрала, и у жены забрала, сдала, пришла, говорит, мне надо акции сама получить от вас. Какие акции? Мы уже закрываемся. Закрыли нахер эту богадельню, и все ваучеры бесплатно отдали люди. Просто. Просто так. Вам не кажется, что это вот просто глобальное мошенничество было такое? Правильно. Это и было Это не глобальное какая-то не решение. приватизация, а просто грабеж чисто. А я предлагаю со всеми Перераспределение Все просто. равно Так, а вы совсем какой- иную, какой совсем ворот? иную. Вот сейчас частная ворот? собственность это источник всего зла на земле. Войны, цветные революции, грабежи, убийства, захваты собственности. Все это дерьмо идет от частной собственности. Потому что вас прижали, вы взяли, взятку дали, так? А вот надо сделать так, чтобы никто взятки не мог брать и никто давать не мог. Это нужно тогда рубль, доллар уничтожить. Да при чем тут Деньги зло. Погоди, давай. При чем тут Коммунизм, зло? коммунизм, Погоди, что ли? Да, Коммунизм да, делать? да. Не, вы Погоди, лучше коммунизм. слушайте то, что я говорю. скажу. а потом Так, вы ну там- говори конкретно, что сделать? Коллективный капитализм. Что это такое? При коллективном капитализме все средства производства принадлежат коллективу. А не кому-то там Ну, это- заплатил 7 миллионов, и он хозяин всему. Социализм же он был же такой. Не будет хозяев, их ликвидировать надо. Так а в чем отличие? Дал 7 миллионов, будешь на 7 миллионов получать эти самые дивиденды. А ты сдал 10 тысяч, на 10 тысяч дивиденды получай. Потому что ты больше не А если у сдавал. меня нет? А куда ты делся? То у меня нету, но у меня пенсия Ну 12 тысяч, всё, нету. суду возьми в банке У и кого? Этих капиталистов-то нет, он же всех выгнал уже. Не, почему? Я еще Всех никого не богатеев. выгнал. Вот ты Банки обязательно существуют, какую-нибудь банк- гадость да подкинешь. Банки возьми. Преувеличиваешь все. Спокойно, спокойно. Давай. Надо бы, Михаил Ильич, надо бы еще вот... Надо на любой Чтобы- вопрос отвечать. Надо, чтобы человек, который принес 7 Любой миллионов, вопрос. какую-то справочку принес, откуда деньги-то взял. Так вот Может, я он- и объясняю, может, откуда он деньги берутся. Бомбанул где-нибудь там. Откуда деньги берутся? Вот В создают вагончик. новое предприятие. Нет, создают новое изначально откуда Есть уравняли деньги. все, откуда Да. Есть берутся деньги, сдаешь на счет предприятия деньги. А справочку На где счет взял? Да. Так банк же выдаст. Справочку-то где? Какой А, да, нахера суду, справочка? суду. Может ты вагончик бомбанул в Да Забайкале? нет, не надо никаких вагончиков. Речь идет, На есть 7 твои деньги на счете в банке, с этого счета перечислить на счет предприятия. Это все, то, что вы придумываете, это галиматья собачья, а не дело. Так? Не надо это придумывать и не надо вот эти шпильки Ну вставлять. хорошо, Не сдали надо. деньги, сдали деньги. Вот Дальше, у дальше. тебя денег нету. Нету. Пошел в банк, Взял в суд. Пойдем завтра берешь вместе в банк. 50 тысяч. Да ты слушай до конца. Что ты все лезешь со Да, своими да. вопросами? Пошел в банк. Михаил Иванович, У тебя выступает вот это предприятие гарантом. ой, уберите его нахрен, заколебал. Ну пусть скажет. Пусть скажет. Пусть расскажет, что ты перебиваешь. Последнее слово. Запись идет, между А прочим. все потому, что не по его. Да, не нравится. Ай, Михаил Ильич, давай рассказывай, пока запись. Давай, идет. давай, давай, запись идет. Ты говори вот, конкретно. раз предприятие выступает гарантом, в договоре должно быть написано, что расчет за этого, это самое, кто взял кредит для того, чтобы стать акционером этого предприятия, выплачивает с зарплаты этого же человека бухгалтерии предприятия. А, я понял. То есть вы предлагаете, основной момент отличия в чем? То есть кредиты давать не на юрлицо, не на предприятие, Нет, а кредиты давать это частного человека. работнику, который на этом предприятии Работника. работает. То есть Но через в договоре через должно быть работника. написано, что рассчитывается за кредит предприятие с его зарплаты. Вот теперь что-то я понял. С его зарплаты. Ну, довольно-таки. То есть получается Логично, деньги привязаны к конкретному человеку. Конечно. Получается. Да. Так, подожди, стоп. Зарплаты. Зарплата-то какая должна быть, чтобы и за кредиты, и на пожрать хватило?
Вот ты опять дурацкий вопрос. Опять? Не надо дурацкие вопросы, что ты Да будешь делать? ты дурак-то, блядь. Ты не чё? осуждай это Рас- дело, так раскидывается, ерундой блядь. занимаешься. Глупости, дурак, блядь. Что ты со старшим Ну разговариваешь? пошел он нахрен. Ну, У меня ничего. старший брат, Ну, старший я друг. тебя тоже могу Чего послать старше, чего нахер. ругаетесь-то? Михаил Иванович, И не приеду никогда больше. Если Да ты тебя такой- и кто тебя звал? такой Я умный. тебя что ли звал? Я ведь Если выложу ты на такой YouTube. Он вообще случайно оказался. Всё, спокойно. Нахрен ты. Владимир, я ведь выложу на YouTube-то твои Ты бы матери. дослушал до конца, ты же Будешь ничего потом не слушаешь. стесняться. Скажешь, что ты будешь просить, потому Только что... какие шпильки вставляешь. Значит, получается, давай зафиксируем мысль. Давай. Получается- Пешком пойдешь он сейчас. Новизна в чем я получается? увезу, ладно, все. Блядь. Это, новизна в чем предложение, Михаил Иванович? То есть такого у нас, по-моему, в России еще не было. Чтобы Нету. чтобы- И в помине даже. Не на юрлицо давали за кредит. Да. Не какой-то, о, там, цветочек, лютик, там, какой-то там, Да. Газпромбанк или еще какая-то там. Раз все какая-то там, эти самые завод ЧТЗ. акционеры. Да, а Так они потом создают- приходил работник и осознанно брал деньги, которые потом в кассу предприятия сдает. Получается коллективная собственность. Правильно? Да. Который, Коллективная собственность. если у предприятия нет работников, он и кредит взять не может. Ты сдал 7 миллионов, а он сдал 10 рублей. На 10 рублей дивидендов получит. А ты на 7 миллионов. А Нет, голос- подожди. а голос Михаил сегодня- Иванович, подожди. Давай с самого начала. А 7 миллионов где я Подожди, возьму? подожди. Слушать надо, а не Не, материться. сегодня, подожди, сегодня вот это вот такое, что вот здесь вот богатых дохуя там и прочее, Да без бедных. матов. На YouTube Подожди. пойдет. Дети будут. Ладно, вот Да, ну, без ты матов. говоришь, убираем всех этих богатых. Почему я не сказал? Ты это сказал. Кто сказал? Это, Я сказал, что ты часть- 7,5 миллионов, а ты 10 да, рублей. это уже ты потом. Куда Это- я их убрал? А до этого ты До говоришь, этого я никуда не убирал. сейчас принадлежит одному человеку, там заводы, предприятия, их убираем. Да? Так? Да? Убираем. Убрали. Куда мы Куда их убрали? убираем? Куда убрали? Куда мы их убираем? Он так и остается акционером, но не с 7 миллионами голосов, Деньги его а с одним. Подожди, деньги его со счетов забрали. А зачем их забирать? Как зачем? Ни хрена себе, у него там по Он это, сколько захочет, столько с Он одного это- счета на это предприятие перекинет. десятку это богатейших это в Forbes. Как не забирать? Не, про них мы не говорим. Как это? Мы про средний класс говорим. Да и мы- про них тоже. Но Мы, почему? мы исключаем бомжей, исключаем олигархов, и вот это просто о куда средних людях говорим. Зачем? это Олигархов куда зачем девать? исключать? Я Пусть думаю- вкладывает деньги в предприятие. Я думаю, проблем не Будут будет. получать. У того же, допустим, у Усманова, Дерипаски, там, кто еще там у нас известные личности какие. Да, Да просто, полно у нас личностей, да у просто- которых денег много. просто, когда ему эти условия рассказать, вот эти условия, которые предлагает Михаил Иванович, и просто дать понять, что парень, давай мы посмотрим документы, как ты приватизировал свои там Русал, там какие-то алюминии, там что-то еще такие там. Давай Он эти- всё Он испугается и отдаст Давай, сам. давай посмотрим документы. Как прошло, нет ли там нарушений закона. Работать. Понимаешь? Мне кажется, он не Не будет болтовней против. заниматься, а работать. Мне кажется, он согласится. Конечно, Мне кажется, согласись. да, он согласится. Любой- Он скажет, ребята, я Любой согласен. человек, у которого Просто. есть деньги, он не будет их хранить в виде макулатуры. Эта макулатура ему и нахер не нужна. Мне Он все кажется, он равно согласится, да. эти деньги вложит Надо просто вложит в попробовать. производство. А раз он вложит в производство, но он только воровать не будет иметь Михалыч, возможности. слушай, а это самое, Михалыч, может вы пойдете в депутаты у нас в муниципальные выборы в 2019 году? Мне давайте- 80 лет, меня уже не возьмут. Без проблем. За 70 Почему? У лет нас был. ограничение в минимальный возраст 18 лет, а максимальный никто не ограничивал. Нет? Нет. Вот послушай, Сан Саныч, Так вот, он- слушай дальше. делает- Это знает. вам, Будет Я выбираться. пока еще вам, никуда не собираюсь. вам 18 лет же есть, а уже выше не считается, сколько там. Может быть, вы бы у нас взяли бы, заявились, а мы бы подумали, вот этот блок программы какой-то наших кандидатов нашим бы вставили. Найдите бы под всех. кандидата, а я могу выступить в ее в качестве этого самого доверенного лица. Почему бы нет? Я вам 100% даю, он пролезет. Как пить дать. Ну давайте поучаствуем. Почему? В этом случае, вот когда предприятие работает по нынешней форме, даже те самые акционерные предприятия, то владелец акций, основного пакета акций, 51%. ну почему 51, там может 52%. у одного 35%, у другого 30%, а у третьего Ну, 20. контрольный пакет акций. Ну, контрольный. контрольный у того у кого-то 36. Потому что больше, чем у других. Ну как? А Не у другого- обязательно 50. Как 36? Ну, а у другого 67. Какой же контрольный? Так, я тебе что? Ну, 36 это не Я же контрольный. тебе не сказал 67. Я тебе сказал 36, Ну, а ты- 30, 20.
Где я тебе сказал? 51 контрольный процент. Ну, Да кто тебе сказал такую глупость? Конечно, больше половины. Не у всех. Не во всех. Это закрытого Вот типа. именно в тех предприятиях, у которых это самое, у большинства акций скуплено, тот и является владельцем. Да, там и 10%. 36%, Бывает- 40%, бывает и- 50%. А 51 это тогда, когда все должно быть Полный. идеально. Полный Так мысль-то в чем перебил? хозяин. Мысль Хозяин. Так полный вот, хозяин. перебивают же, не хотят слушать, а какие-то подкидывают ребусы. В любые вопросы отвечать должен. Я и так могу на любые ответить. Для этого пригласили тебя. Так мысль-то в чем? Да. Так вот, мысль-то в чем? Мысль-то в чем? Он воровать-то не сможет, потому что у него один голос, как и во всех акционеров. А почему воровать-то? Да потому что Это его если, своё если у него предприятие будет, было если у него большое. будет 7,5 Зачем ему воровать 7,5 голосов, то ты хрен у него примешь какое-то решение. Решения будут все за ним. У него 75%, 7,5 миллионов акций по 1000 рублей. И все. Он и будет голосовать. Понятно. Или сговориться еще с кем-нибудь одним, будет вдвоем голосовать. И поэтому они сейчас всю прибыль практически разворовывают. Да, тут получается вопрос в терминах, что понимать под воровством. Ну как? Да. Они- Что понимать если брать, с что точки зрения он справедливости, закона. с точки зрения справедливости разворовывает. и А с точки исторической зрения традиции, да. нынешних законов, он не вор. Потому что он поступает в соответствии с теми законами, которые сейчас Во-во-во. работают. Во-во-во. А их выкидывать надо на помойку, эти законы. Поэтому я и говорю, тут надо определиться сначала с терминами, что такое, Так, что есть воровство. критикую, предлагай.